Неспортивные достижения. В Мордовии вынесен приговор Юрию Шорчеву. Многим жителям республики он был известен как мастер спорта по шахматам. Но в определенных кругах его считали одним из лидеров преступной группировки «Химаш». В чем его обвиняли и какой приговор вынесен, расскажет наш корреспондент Мордовии Юлия Литвинова. На скамье подсудимых Юрий Шорчев. Одним он известен как мастер спорта международного класса по шахматам и как влиятельный бизнесмен, другим – как один из предполагаемых лидеров преступного сообщества «Химаш». Коммерсант обвиняется в вымогательствах на общую сумму 85 миллионов рублей. По версии следствия, жертвами Шорчева становились коммерсанты. Один из них – бизнесмен Николай Кудашкин. Был реорганизован фитнес-клуб, там уже занимались дети, насколько я понял. Указанная группировка дождалась того момента, когда оно должно было открыться. И сожгли за день до открытия. А в марте 2004-го внимание Шорчева привлек бизнес владельца автозаправочной станции Александра Горелова. Мужчине пришлось заплатить за свою безопасность 2 миллиона рублей. Еще одна жертва – коммерсант Валерий Арюткин, которому принадлежал торговый центр, магазины и склады. Все это оценивалось в 82 миллиона рублей. Старался придать всем этим сделкам какой-то законный характер. Или официально это получить, или оформить это, естественно, на каких-то доверенных лиц. В Саранске дело Юрия Шорчева рассматривалось 8 месяцев. Суд приговорил его к 12 годам колонии строгого режима. Впрочем, Юрий Шорчев в колонию отправится еще не скоро, поскольку в Верховном суде Мордовии сейчас рассматривается процесс по делу самой организованной преступной группировки «Химаш». На скамье подсудимых 9 человек, их обвиняют в вымогательствах, заказных убийствах и других особо тяжких преступлениях. Сам же Юрий Шорчев вскоре вновь предстанет перед судом, но уже в качестве одного из предполагаемых руководителей ОПГ «Химаша», мощного преступного клана Мордовии. А началось все с группировки «Светотехстрой», которой долгие годы руководил Сергей Денискин, больше известный по прозвищу «Седой». Тихо, тихо. Это кадры задержания штатных киллеров Светотехстроя. Лишь в 2009 году правоохранительным органам удалось разгромить мощную группировку. Сейчас Денискин находится за решеткой. Расследование преступлений, совершенных «Химашем», продолжается. Его ведут сотрудники Следственного управления Следственного комитета России по Республике Мордовия. Юлия Литвинова, Андрей Климантьев. Вести, дежурная часть, Мордовия.